Приветствую всех. У нас вот сегодня очень пыльный день. И на улицу выходить как-то не особо хочется. Ну, соответственно, и стихи такие же рождаются. Ветер, пыль, скука. Девушка идет с собакой, нет сомнений никаких. Собака на поводке, сука. Скука, по Рону Хаббарду жизнь. А мне бы подняться выше. Выше только консерватизм. Там зерно общее точат мыши. Крысы выше мышей, у них сильный интерес. Цистернами газ и нефть. Вагонами в Китай лес. Веселье в управлении страны. Деньги воруют из пенсионного фонда. А вы трудитесь, бабушки и деды. Это ваша ноша и ваша работа. Энтузиазм – вершина цикла. Он у тех, кто в офшоры гонит бабло. А у нас ветер, пыль, скука. Нам не так, как вам повезло. Спасибо.